Приветствую всех, друзья! С вами снова Максим, и сегодня мы будем читать третью главу немецко адаптированной книги «Liebe bis in den Tod» – «Любовь до смерти», рассчитанная на знание немецкого языка на уровне А2, Б1. Для тех, кто не знает, как мы проводим наши занятия, мы сначала слушаем аудиоверсию, потом читаем и разбираем текст, и потом слушаем еще раз. Давайте, друзья, послушаем третью главу. Kapitel 3. Guten Tag, Privatdetektiv Patrick Reich. Was kann ich für Sie tun? Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Es ist also so, meine Frau verhält sich seit einigen Wochen sehr merkwürdig. Könnten Sie vielleicht... Patrick Reich unterbricht das Gespräch. Sagen Sie bitte zuerst Ihren Namen, dann... Weiter kommt er nicht. Der Anrufer hat aufgelegt. So etwas geschieht öfter. Der Anrufer hat plötzlich nicht mehr den Mut zu sagen, um was es sich handelt. Patrick hat den ganzen Vormittag telefoniert. Die Routine des Alltags hat ihn wieder. Der wunderbare Urlaub mit Constanze auf Mallorca liegt erst wenige Tage zurück. Guten Tag, Privatdetektiv Patrick Reich. Was kann ich für Sie tun? Hier Steuerbüro Lenhardt. Wir benötigen noch Unterlagen für die Steuererklärung. Es handelt sich... Augenblick bitte, ich habe einen Anruf auf der anderen Leitung. Guten Tag, Patrick Reich. Das darf doch nicht wahr sein. Ich bin es, Constanze. Hast du meine Stimme nicht erkannt? Entschuldige, Constanze. Seit der Rückkehr aus dem Urlaub geht alles drunter und drüber. Merkwürdige Anrufe, der Steuerberater. Ich rufe später zurück. Küsschen. Ich dich auch. Patrick verspricht dem Steuerberater, die fehlenden Unterlagen im Laufe der Woche vorbeizubringen. Patrick schaut aus dem Fenster. Von seinem Büro aus hat er einen herrlichen Blick über die Dokumente der Stadt Kassel. Das Büro spiegelt die Person des Detektivs wider. Einfach und praktisch, mit einer persönlichen Note. Ein Poster mit Max und Moritz in Übergröße. Patrick nimmt eine Zigarette. Er steckt sie in den Mund. Er sieht auf seinem Schreibtisch das Foto von Constanze. Sie hat ihrem Freund das Rauchen verboten. Einen Augenblick kämpft Patrick mit sich. Er legt die Zigarette zurück. Guten Tag. Bin ich mit dem Anmeldungsbüro der Volkshochschule Region Kassel verbunden? Ja, was können wir für Sie tun? Ich möchte mit meiner Freundin an einem Spanischkurs für Anfänger teilnehmen. Welcher Tag und welche Zeit kommt für Sie in Frage? Möchten Sie an einem Kurs am Wochenende oder an einem Intensivkurs teilnehmen? Am liebsten wäre uns ein Kurs am Donnerstagabend. Augenblick bitte, ich sehe im Computer nach. Passt Ihnen der Donnerstagabend von 20 Uhr bis 21.30 Uhr? Perfekt. Ist telefonische Anmeldung möglich? Selbstverständlich. Mit wem habe ich gesprochen? Fragt Patrick Reich. Holger Horchheim, Programmbereichsleiter Sprachen. Kurz darauf ruft Patrick seine Freundin an. Hallo, Constanze. Ich habe uns eben für einen Spanischkurs angemeldet. Beginn nächste Woche Donnerstag. Treffen wir uns nachher beim Spanier? Gerne. Tschüss. Так, вот, друзья, была третья глава книги. Давайте с вами теперь подробно все разберем. Так. Guten Tag, Privatdetektiv Patrick Reich. Was kann ich für Sie tun? Ну, это он поднимает трубку и говорит: добрый день, частный детектив Патрик Райх. Что я могу сделать для вас? Was kann ich für Sie tun? Очень такое популярное выражение. Советую, друзья, запомнить всем. Это означает, как я могу вам помочь, что я могу для вас сделать. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Я не знаю, что мне сказать. Es ist also so, это... Так, ну то есть он начинает предложение, он хочет сказать, этот человек, который звонит, хочет сказать, что это вот такое дело, но и продолжает. Meine Frau verhält sich seit einigen Wochen sehr merkwürdig. Значит, моя жена verhält sich, ведет себя seit einigen Wochen, уже несколько недель, sehr merkwürdig. Очень странно. Давайте посмотрим, что... Они в сноске пишут «merkwürdig», то же самое, что и «anders als das normale», то есть противоположное нормальному. Ну, то есть
ведет себя странно, ненормально. Könnten Sie vielleicht, не могли бы вы, возможно, Патрик Райх unterbricht das Gespräch. Значит, Патрик Райх прерывает разговор. Давайте посмотрим опять же сноску. Nicht ausreden lassen. То есть не давать высказаться. Ну, переведем как прерывает. Sagen Sie bitte zuerst Ihren Namen. Скажите сначала, пожалуйста, свое имя. Dann, а потом, затем, weiter kommt er nicht. Значит, дальше он не продолжает. И почему же он не продолжает? Der Anrufer hat aufgelegt. Значит, Anrufer – это тот, кто звонит, то есть это звонящий, hat aufgelegt, положил трубку. So etwas geschieht öfter. Значит, подобное происходит все чаще. Der Anrufer hat plötzlich nicht mehr den Mut zu sagen, was es sich handelt. Значит, звонящий внезапно, plötzlich – это внезапно, неожиданно, не имеет больше смелости, ну, как бы теряет смелость, сказать «um was es sich handelt», handelt. В чем, собственно говоря, дело. То есть «um etwas handeln» обозначает как бы вести разговор или делать что-то, то есть объяснять смысл чего-то. То есть «um was es sich handelt» обозначает объяснить, в чем дело. Патрик hat den ganzen Vormittag telefoniert. Значит, Патрик звонил, ну, то есть работал, он как может частный детектив, то есть он отвечает на звонки, звонит все утро. Значит, Vormittag – это первая половина дня, вторая половина дня называется Nachmittag. И Mittag – это середина дня, то есть, ну, 12 часов середина дня. Все, что до этого – это Vormittag. Все, что после этого, это Nachmittag. Die Routine des Alltags hat ihn wieder. Значит, ну, рутина, ежедневная рутина, значит, поглотила его снова. Мы помним, друзья, с первых глав, что он был вместе с Констанцией на острове Майорка, они отдыхали, и теперь вот он опять погрузился в рутину. Der wunderbare Urlaub mit Constanze auf Mallorca liegt erst wenige Tage zurück. Значит, Wunderbare – прекрасный, замечательный отдых с Констанцией на Майорке. Значит, liegt erst wenige Tage zurück обозначает, что только прошел несколько дней назад. Только несколько дней назад как бы закончился. То есть он только начинает втягиваться в рутину обычной работы. Guten Tag, приват-детектив Патрик Райх. Was kann ich für Sie tun? Ну, ему снова звонят, он опять говорит: добрый день, частный детектив Патрик Райх. Что я могу для вас сделать? Hier Steuerbüro Lenhardt. Значит, ему говорят, это Steuerbüro, это Steuer, это обозначает налог, то есть налоговое бюро Lenhardt. Ну, вот, видимо, по имени основателя. Wir benötigen noch Unterlagen für die Steuererklärung. Значит, wir benötigen, нам нужны, нам необходимы от вас Unterlagen, это документы, und Steuererklärung, это, ну, налоговая декларация, наверное, давайте посмотрим сноску. Für das Finanzamt Angaben über sein Gehalt machen. Ну, то есть подать документы для финансового министерства касательно своего Gehalt, это зарплаты. Ну да, то есть налоговую декларацию. Es handelt sich, значит, речь идет о, опять это выражение, handelt sich um etwas, обозначает вести речь о чем-то. Значит, речь идет о, и тут оно прерывает, говорит, Augenblick bitte. И habe einen Anruf auf der anderen Leitung. Значит, он говорит, минуточку, секундочку, Augenblick – это
Ну, это, знаете, как такое выражение, как Augenblick, то есть время, за которое вы моргнете глазом. То есть, секундочку, у меня звонок на другой линии. Значит, Leitung, несколько значений имеет слово, но там в этом, давайте посмотрим, что они здесь написали, ein anderes Gespräch. Да, в этом смысле это другой разговор у меня на другой линии. Guten Tag, Patrick Reich, он говорит, добрый день, Patrick Reich. На этот второй звонок отвечает. Das darf noch nicht wahr sein. Ich bin es, Constanze. Hast du meine Nummer nicht erkannt? Ну и голос отвечает, этого не может быть, это не может быть правдой. Это же я, Констанция. Ты что, не узнал мой номер? Entschuldige, Constanze. Seit der Rückkehr aus dem Urlaub geht alles drunter und drüber. Значит, он говорит, извини, Констанция, после возвращения из с отдыха все идет, и вот это интересное выражение, никогда я не видел, drunter und drüber. Давайте посмотрим. Chaotisch, то есть, ага, все, значит, хаотично. Давайте, друзья, запомним, drunter und drüber – это хаотично. Неорганизовано, да, то есть можем так запомнить. Значит, все у нас, все он говорит после возвращения, такое все хаотичное. Merkwürdige Anrufe des Steuerberaters. Он говорит, странные звонки. Налоговый инспектор или налоговый консультант. Ich rufe später zurück. Я позже перезвоню. Küsschen. Ich dich auch. Küsschen говорит, целую тебя. И, видимо, она ему говорит, я люблю тебя. И он ей отвечает, ich dich auch. Я тебя также. Ну, или что-то в таком ключе. Patrick verspricht dem Steuerberater, die fehlenden Unterlagen im Laufe der Woche vorbeizubringen. Patrick обещает налоговому консультанту die fehlenden Unterlagen, недостающие документы, im Laufe der Woche, в течение недели, vorbeizubringen, ну, как бы донести, принести. Patrick schaut aus dem Fenster. Patrick смотрит из окна. Vor seinem Büro aus hat einen herrlichen Blick über die Dokumente Stadt Kassel. Перед его бюро открывается замечательный, прекрасный вид на вот этот на документа штат Кассель. Значит, друзья, давайте с вами откроем. Я даже специально открыл статью в Википедии. Что такое документа? Документа ist die weltweit bedeutendste Reihe von Ausstellungen für zeitgenössische Kunst. Sie findet alle fünf Jahre in Kassel statt und dauert jeweils 100 Tage. Так, друзья, ну не будем читать всю статью про вот это вот мероприятие документа, но мы поняли, что документа – это всемирно известная серия как бы выставок современного искусства, Zeitgenössische Kunst, современного искусства, которая происходит каждые 5 лет в городе Кассель, и длится 100 дней. Ну, и тут можете почитать, что такое. В общем, мы поняли, друзья, что это большое такое событие, на котором куча выставок современного искусства. И вот с окна детектива Патрика Райха открывается вид на вот этот вот городок, в котором все вот эти вот выставки происходят. Das Büro spiegelt die Person des Detektivs wider. Значит, das Büro, его офис, wider spiegeln, обозначает отражает, отражать. То есть его бюро, его офис отражает die Person, отражает его
персону, отражает его сущность детектива. Einfach und praktisch, mit einer persönlichen Note. Ein Poster mit Max und Moritz in Übergröße. Значит, простое и практичное. Его офис простой и практичный. С неким таким персональным оттенком. Большой постер с Максом и Морицем, значит, в большом размере. Кто такие, друзья, Макс и Морец? Это такие популярные персонажи, фольклорные, вот в немецкой и в австрийской культуре. Давайте, друзья, прочитаем. Это «Wichtige Figuren des Zeichners und Dichters Wilhelm Busch». Значит, это такие юмористические фигуры, юмористические персонажи художника и поэта Вильгельма Буша. Да, друзья, это такая популярная книжка тут, рассказов про Макса и Морица, о том, что они такие проказники, они, ну, довольно, кстати, довольно жестокие у них проказы, ну, которые знают все вот немецкие, австрийские дети, в обязательном порядке читают истории про Макса и Морица. И есть, кстати, фильмы про это дело тоже. Патрик nimmt eine Zigarette und er steckt sie in den Mund. Патрик берет сигарету и засовывает ее в рот. Er sieht auf seinem Schreibtisch das Foto von Constanze. И он видит на своем письменном столе фотографию Констанции. Sie hat ihrem Freund das Rauchen verboten. Она своему другу, ну, то есть ему, запретила курить. Einen Augenblick kämpft Patrick mit sich. Значит, одно мгновение Патрик сражается с собой. Ну, то есть у него происходит внутренняя борьба, курить или не курить. И чем же она заканчивается? Er legt die Zigarette zurück. Он ложит сигарету назад. Обратите внимание, друзья, есть глагол liegen, который означает лежать, а есть глагол legen, который означает ложить. Это разные вещи, так же, как и в русском языке. Так, дальше. Guten Tag. Bin ich mit dem Anmeldungsbüro der Volksschule Region Kassel verbunden. Добрый день. Я соединен, значит, я разговариваю с регистрационным бюро Volkshochschule. Volkshochschule, друзья, это такое вот государственно финансируемая организация, в которой собраны куча курсов на разные темы, там и языки, и разные даже спортивные какие-то. Так, прошу прощения, друзья. Спортивные разные курсы, на которые можно записаться как взрослым, так и детям. Так, и вот он говорит, я сейчас разговариваю с регистрационным бюро Volkshochschule региона Кассель. Ja, was können wir für Sie tun? Да, что мы можем для вас сделать? Ich möchte mit meiner Freundin an einem Spanischkurs für Anfänger teilnehmen. Я хотел бы вместе с моей подругой, значит, записаться на испанский курс для начинающих. Помните, друзья, в первых главах он как бы они разговаривали о том, что хотели бы опять начать учить испанский язык. Вот он начал звонить в Volkshochschule, чтобы записаться на курс. Welche Tag und welche Zeit kommen für Sie in Frage? И она его спрашивает, какой день и какое время как бы подходящее для вас? In Frage kommen в данном смысле обозначает подходящее для вас. Möchten Sie an einem Kurs am Wochenende oder an einem Intensivkurs teilnehmen? Вы хотели бы, значит, записаться на курс об Wochenende в выходные, либо на интенсивный курс. Am liebsten wäre uns ein Kurs am Donnerstagabend. Значит, нам больше всего подходил бы курс в четверг, ну, в вечер четверга. Augenblick bitte, ich sehe im Computer nach. Секундочку, пожалуйста, я посмотрю в компьютере. Passt Ihnen der Donnerstagabend vor 20 Uhr bis 21 Uhr 30? Значит, подходит ли вам четверг, вечер четверга
с 8 часов вечера до 9:30 вечера. Perfect. Ist telefonische Anmeldung möglich? Замечательно. Возможно ли зарегистрироваться по телефону? Selbstverständlich. Значит, естественно. Само собой разумеющееся. Mit wem habe ich gesprochen? Fragt Patrick Reich. С кем я разговаривал? Только что спрашивает Патрик Райх. Хольге Хохайм, программер Bereichsleiter Sprachen. Значит, Хольге Хохайм, значит, программ Bereichsleiter. Слово из трех слов состоящее, да? Значит, программа — это программа, Bereich — это какой-то район обозначает, и Leiter означает руководитель. И вот он, Programmbereichsleiter Sprachen, то есть он руководитель программ языковых как бы курсов всех. Kurz darauf ruft Patrick seine Freundin an. Вскоре после этого Патрик, значит, звонит своей подруге. Anrufen обозначает звонить по телефону. Hallo Constanze, ich habe uns eben für einen spanischen Kurs angemeldet. Привет, Констанце. Я зарегистрировал нас на испанский курс. Begin nächste Woche Donnerstag. Начало следующей недели, четверг. Treffen wir uns nachher beim Spanier. Давайте встретимся после этого в Шпании. Что это за Шпания такой? Шпания in einem spanischen Restaurant. Ага, значит, встретимся мы после этого в испанском ресторане. Gerne. С удовольствием. Tschüss. Ну, один из вариантов попрощаться. Auf Wiedersehen. Tschüss. Можно сказать и другие варианты на немецком языке. Ну, вот так, друзья. Третья глава книги. Я советую вам еще раз потом послушать аудиоверсию для того, чтобы полностью разобраться. Спасибо, что были со мной. Всего хорошего. Пока-пока. Что там кричит?